После того, как у нас контуры деревьев просохли, мы можем взять цвет зелени, составить, какой нам нравится, или просто готовый любой цвет с акварельных красок, или, может быть, добавить туда немножко какого-то оттенка. И, кстати, я хочу сказать, что вот такие элементы, которые мы видим на иконах, их, в принципе, можно использовать в очень многих творческих вещах. Если вы будете рисовать какие-то иллюстрации, например, это все можно использовать. Поэтому все, кто меня сейчас смотрит и рисует вместе со мной, я думаю, получит много полезных советов и какой-то опыт в рисовании разных элементов декоративных и не только. Вот я составила такой салатовенький цветик, и я им прокрываю, то есть я набрала полную кисточку краски, и я вот так вот, видите, как он равномерненько распределяю по всему, по всей плоскости, которую мне нужно закрасить. И получается ровный слой заливки. Я сейчас покажу вам еще один способ, немножко другой, заливать, потому что можно так вот набирать умеренно краски, настолько, насколько ее будет достаточно именно вот для ровного покрытия. Потому что вот если уже немножко больше, и у нас может быть такой перепад каких-то сгустков тональных, которые нам, может быть, не нужны. Видите, как получилось абсолютно ровненько и четко. Вот делаем следующую заливочку. Точно так же я набрала красочки, определенное количество на кисть, так, чтобы с нее не капала краска, и вместе с тем, чтобы ее было достаточно. И вот я ее равномерно распределяю по плоскости. Все, у нас заливочка сделана. А вот сейчас я сделаю другой цвет, чтобы было веселее работать. И мы попробуем сделать еще по-другому заливку. Вот я теперь набираю много краски. Обратите внимание, у меня полная кисть краски. И я ее заливаю так, чтобы она обильно покрывала всю плоскость такой лужицей, блестящей и водной. То есть я уже ее не распределяю равномерно, а вот просто, то есть я ее опять-таки распределяю равномерно, но так, чтобы чтобы эта краска покрывала такой горкой. Ну, если мы будем смотреть вот в скользящем свете, то у нас будет такая выпуклая лужица разведенной краски. И я потом выставлю фотографию, как это выглядит после высыхания. Вы увидите, что оно имеет некоторые различия. Потому что есть, может залиться вот и высохнуть после того, как мы поработали очень равномерно, а могут быть и какие-то перепады в зависимости от того, есть у нас какие-то наклоны в плоскости. То есть вот во время, если у нас лист не наклеен на планшет, то там могут быть такие впадинки, куда может залиться больше краски,
И, соответственно, на выпуклостях краски будет меньше, потому что она скатится в эти ложбинки. Вот. И еще вот, например, мне здесь, как вот я учу вас сразу выходить с каких-то таких ситуаций. Вот у меня здесь получились, на мой взгляд, неудачные вот листья по прорисовке. Поэтому я хочу здесь сделать окраску, положу более густую по тону. Так, чтобы у меня меньше было видно вот этот контур этих деревьев. То есть краска будет близкая по тону к тем деревьям, которые я рисую. Я для вас делаю еще просто контуры разных деревьев. Я не сфотографировала, вот как я сделаю для вас контуры разных деревьев, выложу их на страницах групп, и вы сможете потренироваться, сделав это упражнение в разных цветовых и тональных растяжках. То есть, и уже видите, если даже там у меня получилось не очень красиво, но я сделала по тону немножко темнее, то эти некрасивые линии уже в глаза не бросаются. Мы их прячем в этот общий тон кроны дерева. Вот то же самое я сделаю и с этими двумя кронами дерева. С этими двумя кронами дерева. Видите, я здесь наливаю тоже, как и в предыдущем варианте, такую ложицу. И она будет равномерненько смотреться. А позже мы будем учиться рисовать кроны реалистичных деревьев. Облака, облака, горы. Сейчас мы рисуем в упражнениях иконные горки, а позже мы будем делать натуралистичные горы. Вот. И вот у нас получились вот такие деревья. Теперь мы точно по такому же принципу сделаем заливку стволов. Вот опять я могу сделать это буквально еле касаясь небольшим количеством краски. А можно сделать средним количеством. У меня сейчас здесь в работе среднее количество. И смотрите, вот чем красива акварель, и эти же приемы можно использовать в темперной живописи, в яичной натуральной темпере. Если мы делаем заливки, вот если мы вот так начинаем вести красочку, мы начинаем работу кистью, и сгусток тона у нас немножко больше внизу, или бывает это, мы можем сделать, что сгусток тона будет больше сбоку. Оно может получиться и случайно, можно это сделать специально. Получается такая живость, какая-то вот
ну, особые эффекты получаются потом в заливках. Они дают эти, получаются особые эффекты в заливках и в просветах через бумагу или в просветах на грунтованной плоскости получается особый красивый эффект от того, что просвечивают разные слоя, и такая вот эта неравномерность в заливках красочного слоя, она дает как бы такое дыхание краски, оно получается более живым, но здесь, работая именно с акварельной бумагой, эффект, конечно, не может быть такой же, как если мы будем работать на лепкастной поверхности доски. И у нас будет не акварель, а яичная эмульсия, яичная темпера, простите. И вот смотрите, работая одним цветом, но за счет того, что я набираю краски большее или меньшее количество, у нас эти деревья уже получаются и как бы разных оттенков и разной плотности, разной тональности. Понимаете? То есть это то же самое, что у нас происходит с работой карандашом, когда мы берем более твердый карандаш или более мягкий карандаш. То же самое у нас происходит здесь. Видите, чем больше краски я набираю, я здесь не довожу до самой зелени, чтобы краски не смешались, потому что тот слой еще не просох. Вот, видите, и я здесь больше набрала цвета, взяла гуще краску, и у нас уже получилась та самая растяжка. И, как я говорила, это можно сделать вот одновременно, залив сразу всю поверхность. Можно сделать за счет нескольких слоев. Но здесь также зависит от того, что мы хотим достичь, какого эффекта в своей работе. Потому что если мы будем писать, например, личное, лик, то есть лицо в иконе, то лучше работать тонкими слоями, и за счет каких-то длительных наслоений получается красивее и более эффектно на личном. Одежду, например, можно заливать как бы в меньшее количество приемов, но здесь все очень сложно, потому что здесь можно применять очень большое количество разных техник. Я вам потом позже покажу, как на определенных образцах с нашей мастерской, как это могло бы быть в том или другом случае. Вот, спасибо всем за внимание, всего хорошего, до новых встреч.